Андрей Борисович, я глава общественной организации, которая называется «Констанция защиты прав автолюбителей, предпринимателей, работников автостоянок и парковочных площадок». Сейчас, на данный момент, вы видите в очередной раз, люди вышли на акцию протеста уже в следующем плане, что директор коммунального предприятия КП Киев Транспортсервис» преступно не выполнил решение суда, которое вступило в законное действие, которое обязывает директора КПХ и транспорт сервиса продолжить работу с субъектом хозяйственной, который здесь работает десятки лет. Он преступно не выполнил решение суда. Мало того, через некоторое время сюда, на эту площадку приехали 80 бойцов Версуса. Ну, в принципе, как бы сейчас вы можете наблюдать, да? та же самая картина 80 бойцов Беркута и выкинули предпринимателей, которые здесь работали уже десяток лет. Завели сюда какую-то неизвестную структуру и насколько я понимаю, сейчас собирается заключить договор, опять же с неизвестной структурой совершенно игнорируя законные требования.